Иду кушать, кофе пить. И целый день буду проводить сегодня на солнышке. Вот наш завтрак. Доброе утро всем и добро пожаловать в новый влог. Сейчас у нас 8 часов утра. Вышла, думаю, поснимаю вам немножко видео. Вот, и да, и скажу, где есть, на каком кемпинге есть плюсы и минусы. Много мне задавали вопросов, какой самый хороший кемпинг. Самый хороший кемпинг — это Роза Пинетен, это Розалина Маре, это немножко в ту сторону идет. Сюда идет у нас тут Африка идет, туда идет, как же муж сказал, Равена, по-моему, еще какие-то, и там идет вот эта Роза Пинетен. Мы находимся близко возле Монако. Вот. Все вы знаете, мы хотели на наш именно кемпинг, который нам нравится, которым мы его уже знаем. Этот кемпинг хороший, все, да, тут отлично, вода теплая, лазурный берег, прозрачная. Там уже с той стороны идет песок. Вон, видите, там прям куча, но там все как занято, все занято. Этот кемпинг хороший тоже, но он очень маленький для паркплацев, для места, где парковаться, машину как ставить. Боже, как хорошо, сегодня у нас прям чуть-чуть, знаете, как прохладно, но уже сейчас 27 градусов. И паркплацы, девчата, спрашивали, да, паркплацы очень маленькие. Очень. У нас машина еще, у нас бус, да, мы переделали на как бус, дом, как дом на колесах, как говорят по-русски, дом-бус, или как точно сказать. Ой, как красиво. И он переделанный у нас, да. Пойдемте сейчас туда, где скала, покажу вам. И места для него нету, потому что он самый маленький. Это единственный кемпинг, который нам, как они нас взяли, потому что они закрываются аж в конце сентября, да, а те остальные до 9 сентября. И люди уже здесь лежали. Я хотела здесь побегать, но не получится. И да, наверное, надо сейчас уже заходить домой. Мы хотим поехать в этот магазины, вот эти вот их здесь съездить. Вчера я снимала видео, но я вам вышлю, ну как поставлю, да, эти фотографии. Смотрите, люди поставали. Ой, у нас аж дождик пошел. Ой, как хорошо. Хоть немножко, знаете, прохладно, что было. А то такая жара. Но опять стоит же 32-33 градуса. Это ненадолго. Здесь аквапарк находится. Смотрите, какая красота народу. Вам не передать,
сколько здесь народу. Да. Тут и поездка с дельфинами есть. Тоже, пожалуйста. Ой, какая красота. У нас сегодня шопинг. Сегодня шопинг. Сегодня мы шопываемся. Это, девчата, еще вчерашний день. Я просто думаю, сниму сейчас сразу видео. Сегодня я выложила видео. Это где вчерашнее видео. И сегодня утром выложила его. Какая красота. Хотим, девчата, на яхте покататься с мужем. Мы же без этого не можем. Нам надо в первую очередь яхту. Покатаемся и пойдем шопен, он говорит сначала. Пиццу ихнюю покушать. Именно ихние продукты. Смотрите, какая красота здесь. Мы ждем нашу яхту. Смотрите, какая красота. Это корабль здесь. Вот это вот они здесь цепляют просто. Что такое? Смотрите, какая красота. Здесь по кругу везде вон яхты. Там тоже яхты. Сейчас смотрите, что будет. Смотрите, какая церковь, девчата. Это город Геноу. Сейчас смотрите, ребенок напугается или нет. Человек это живой стоит. Смотри, смотри. Палец кверху. Вот как так можно, да? Посмотрите, какой спуск. Это ужас. И он очень, знаете, такой, как крутой. Это кажется тут как будто как наверху. Все. Это центр. И какая красота, какая здесь архитектура. Ну, много, конечно, снимать вам не буду, потому что это здесь надо снимать и снимать и снимать ходить. Смотрите, какая красота. Ну, теперь пойдем шопинг.
Çikolata matre. Посмотрите, какая пальма. Мы все гуляем, никак не можем домой дойти. Все гуляем, уже все. Надо идти пиццу кушать, что-нибудь ихнее, рыбу. Время 8 часов вечера. Как ушли, еще 10 не было. Вот, теперь еще раз прогуляемся, аж на домой неохота идти. Ихних вафелек наелись, рецепт у меня есть. Посмотрите, какая здесь пальма. Девчата, красиво, очень красиво. Это два городка прямо возле нас. Смотрите, какая красота здесь. Тут вот католическое какое-то, я не знаю, как называется. Тут всегда поп поет. Поп или пастырь, как на него сказать. Так поет, что и по морю какого-то там попса отвозили, или там, я не знаю кого, там и мигалки были, и непонятно кто. Мы сначала, я уже рассказывала, думали, похороны. Нет, он и часто, видать, тут и песни поет. Смотрите, какие пальмы. У меня вообще слабость к этим пальмам. Вот это все идет в кемпинге. Вот они, посмотрите. И туда вон вдоль. Вон, видите, тут горы кругом. Тут уже идут отели. А то меня опять подправят. Сейчас скажут, почему отели. По-немецки отели, по-русски отели. Смотрите, какая красота. Тут везде очень красиво. Гулять мы любим. Вот видите, как мы. Я вам что сказала? Нам кемпинг это так. Мы неделю загораем. Практически полдня. И остальные эти после обеда. Там в обед. Завтра у нас базары начинается. И идем с мужем на базар. Такая вот. Смотрите, какая красотень. Там вдоль, вон туда, вон на гору, там уже опять вот эти отели идут. Отели. Тут автобусы их тоже привозят, отвозят. Здесь, ну, спокойно. Сейчас просто, знаете, уже все. Закрытие. Вот они тут, кто до 9-го работает, как я имею в виду, что кемпинги, то до конца сентября. Но я вижу, уже тут и кирмис был, да, карусели, их уже собирают. И сейчас перед нами прям приехала машина, начала собирать уже все. Уже все, как бы их сезон заканчивается. Это уже мы дошли до пика. Сейчас я вам объясню почему. Здесь уже рыбаки вон сидят, рыбачат. Тут уже закрыто.
Это, как объясню сейчас, это приезжают тоже местные, здесь загорают, отдыхают. Там идет хафан, там лодки и корабли, потом перекрыто все, и идет дальше море, и опять идут эти кемпинги. И вон там, вон тоже прямо город туда, где мы вчера тоже были, гуляли. Ну там он немножечко нам не понравился вообще. А вот тут вот в нашей стороне намного лучше. Намного лучше, как бы и побогаче. Там тоже богато все, но нам тут больше нравится. Тут более-менее красиво, спокойно. Ну и много очень и русскоязычных, и немцев. Там большинство совсем, ну, как бы другое идет. Тут намного лучше. Так что ту сторону мы 2 дня полностью все обошли. Теперь вот эту. Мы уже почти ее обошли.